Не хочу возвращаться в детство. Ностальгия не мой конек. Хоть и жил в доме по соседству смешной рыжий паренек. И, конечно, его звали Дима. И, конечно, навек друзья. В детстве лето казалось длинным, а лет 40 прожить нельзя. В детстве мы наряжали елку. Помню я тот единственный раз. Юмор помню двоякий, колкий, дно тройное, бессмысленных фраз. Помню холод и зло бессилье. Помню голод и скрип сеней. Детство было пустым, но сильным. В нем я стала сильней и злей. Не хочу возвращаться в юность, преисполненную труда, ощутить снова грусть и глупость и бессилие, как всегда. И пустые свои надежды, и бессмысленность новых дней. Снова стать для других потешной, для себя на чуть-чуть мертвей. Не хочу возвращать ушедших. Не прошу небеса вернуть тех, кто путь свой прошел неспешно. Шар земной успел обогнуть. Тех, кто жить не хотел. Усталость. Кто хотел, но не так, не здесь, ни на день, ни на час, ни на малость, как ни есть, а путь пройден весь. Я хотела бы лишь добавить к своим будням тепло души, смех без злобы, без страха и зависти, настоящий, что не грешит, что не ранит, без подобострастия. И еще принесла бы я дружбу честную, без причастия, без обетов и без вранья, когда ты лишь в глаза влюбляешься, когда голос тебе родной, когда кому-то ты улыбаешься лишь за то, что идет с тобой. Ничего не ждешь без фантазии. И он тоже, как ты, не ждет. Еще нет половой оказии, и влечение не встает. Вы болтаете о насущном, и болтаете ни о чем, и притом никогда не скучно и не ревностно вам вдвоем. И собравшись большой толпою, обнимая, сколь хватит сил, ты всегда остаешься собою, обнимая в них этот мир.